У нас сегодня еще один камин City. Это камин с тонким корпусом, настенный. Ну, его можно использовать и как настенный вариант, и как напольный вариант. Только обязательно надо к стене фиксировать, поскольку корпус тонкий, он просто упадет. То есть можно использовать как напольный, главное зафиксировать. Много мы делали различных вариантов вот этих каминов. Значит, бывают они вот с одноцветным корпусом, да, бывают они с такими вот тремя полосками здесь. И вот в данном случае с накладками, да, то есть одна большая цельная накладка, одна справа и вторая накладка слева. Такой вот очень симпатичный современный камин, двухцветный. Основной корпус в данном случае это белый дуб и накладки орех с такой вот красивой структурой дерева. А вы можете выбирать цвета, какие хотите, и разные варианты сочетаний. Здесь установлен очаг с панорамным стеклышком. Видите, вот насколько оно вперед выступает. То есть панорамный обзор. Очень красивая кирпичная кладка внутри. Регулируется яркость. Есть пульт. Можно включить обогрев. Звука потрескивания в данном очаге нету. Не все производители его делают. Не всем покупателям он нужен. Шума и так всякого постороннего хватает. Вот такой замечательный сегодня у нас камин. Не забудьте подписаться на канал. Подписчиков мы очень любим. Для подписчиков мы всегда готовы сделать скидку. Ждем ваши заказы. Всего доброго.